Вот смотри, у нас с тобой разработана стратегия по развитию, соответственно, и подключению по очереди разных каналов продаж. Начали мы с ВКонтакте, Мгм. и я этой рекламой доволен. То есть плюс-минус сравнивая то, что было у меня до 22 года и период с 22 года по там, конец 24, это лучший инструмент, который я за это время получил именно по привлечению лидов, по привлечению заявок в компанию.